Привет всем! Сегодня я хочу рассказать, как записывать свой голос для будильника. Так, смотрим. Нам нужна программа Audacity. Для начала, так, аудио, эдитор, Audacity, вот она. Сейчас она запустится. Я вам покажу настройки и как записывать то, что вам нужно. Так, заходим в настройки и сменим сначала язык на русский. Русский, где же ты тут? Вот он, русский. Так, теперь нужно перезагрузить программу. Так, сейчас все на русском. Правка, параметры. Так, пойдем сверху. Интерфейс мы поменяем каналы на моно. Воспроизведение не меняем. Запись. Наложение воспроизводить другие дорожки при записи новой. Так, вот этой галочки не должно быть здесь. Наложение не нужно. Частота ставим на 22 тысячи. Разрядность 16 бит. Интерфейс. Вот эту галочку убрать нужно при закрытии последнего окна. Так. Дорожки. Не помню, по-моему, ничего не нужно было. Редактор можно убрать, метод данных. Так. Проекты спрашивать. Библиотеки. Тут ничего. Каталоги ничего. Предупреждения все убрал, кроме среднего. Эффекты оставил так. И клавиатура. Теперь нужно 4 кнопки для записи. Так, одна из них это запись. На букву R уже. Где-то здесь она в списке на букву R. Так, нам нужно кнопку стоп определить. Остановить, наверное, называется. Так, смотрим. Остановить. Так. Вот стоп. Стоп я обычно ставлю на V. Так, V это остановить. Потом вот запись как раз R. Так, и теперь нам нужно еще 2 кнопки. Экспортировать. Так, быстрее. Так, скопировать, выход. Экспортировать MIDI где-то есть рядом. Экспортировать. Вот, экспортировать. Мы это сделаем на кнопку G или G. Так, установили. Все. И еще одна кнопка нужна. Так, V, G. Еще нужна кнопка удалить. Вот, удалить. Тут Ctrl-K стоит, но мы лучше сделаем из нее просто T. Все. И мышь нам не нужна. Настройки закончены. Теперь мы перейдем непосредственно к записи файлов. Так, окошко в сторону. Нам нужны сами данные. Вот они. Перетаскиваем первый попавшийся в окно программы. Нажимаем. Значит, левой рукой мы управляем кнопками. Средний палец на кнопках R и T. R запись, T стирать. И указательный палец на кнопках V и G. V стоп и G сохранить. Так, сначала нужно стереть T. Так, что не так? Программу надо выделить сначала. Так, стереть. Теперь нажимаем, открываем рот, нажимаем R
говорим, что нужно, и нажимаем V. Вот так. 0. Слишком быстро. Вот, даже видно, что слишком быстро. Опять нажимаем T, все удалится. Открываем рот. 0. Смотрим еще раз. О, сейчас отлично, вот еще немного места осталось. Так. Ну и все. Вот так, когда мы записали, можно теперь нажимать G на клавиатуре. Появляется окошко, где мы хотим сохранить. Ну, на рабочий стол можно сохранить. Сделаем новую папку. Так. Удобство в том, что не нужно ничего переименовывать. Имя стоит старое. Просто сохраняем. Так, идем. А теперь закрываем программу. Не сохраняем. Программа перезапускается. Перетаскиваем 1. Так, нажимаем T, нажимаем R и говорим 1. Так, а теперь мы прослушиваем. Все нормально. Если можно не прослушать, можно все понаписать, а потом слушать. Так, теперь опять нажимаем G и опять сохранить. Опять закрыть. Не сохранять. Программа перезапускается. И так перетаскиваем. Теперь 1.1m. Это как 1. Нажимаем T. О, ёшки. Нажимаем T. Нажимаем R. 1. Слушаем. Не нравится, удаляем. Можно еще раз записать. Ну и так далее. Все, спасибо за внимание и до встречи.